Уважаемые архангелы-городцы, в этом году Архангельск отмечает свой юбилей – 440 лет со дня рождения. Эта дата очень волнительна для меня. 40 лет назад судьба привела меня на север, в этот изумительный город, красивый город белых ночей. За это время у меня родились стихи, посвященные городу Архангельску в разные годы, и я бы хотела сегодня их прочитать для вас. Сложилась судьба в километры, сложилась судьба в года. Быть может, попутным ветром меня занесло сюда, где северное сияние зимой украшает свод, где в дружбе и понимании душевный живет народ, где белые ночи летом и чайки кричат над Двиной, где стала чуть-чуть поэтом, где я обрела покой. Здесь, в городе мной любимом, зажглась и моя звезда. Судьбе было необходимо направить меня сюда, чтоб я ощутила север, увидела край земли и пристань, куда с нетерпением вернуться спешат корабли. Меняет лицо столица, но я узнаю тебя. Я стала твоей частицей. Я здесь обрела себя. Сердце стук и тихий бой часов в унисон сливаются ночами. Но, блуждая в лабиринтах снов, я рассвет с надеждою встречаю. И неважно, кто я, как зовут, просто я архангелогородка. Здесь мои фантазии живут, здесь моих стихов немые строки. Я гляжу на гордую Двину, я брожу по улочкам дощатым. Я люблю поутру тишину и лилово-красные закаты. Здесь мне доживать остаток дней среди долгих зим и лет коротких, среди волн и маяков огней, крика чаек и трамваев грохот. Я живу, и город мой живет. Я грущу, и он грустит со мною. Я пою, и он со мной поет, возрождаясь с каждою весною. Белая ночь над Архангельским городом, белая ночь над Двиной рекой. Где-то играют армейские проводы, где-то царит тишина и покой. Где-то гуляют влюбленные парочки, белые ночи, свиданий пора. В парках и скверах, на узеньких лавочках пары, обнявшись, сидят до утра. Вот и опять день рождения города. Лето не балует, но не беда. Празднует старость и празднует молодость в город, влюбленные свой навсегда. Малая родина, в зелень одетая, место, дороже которого нет. Малая родина, в песнях воспетая, в каждом из нас оставляет свой след. С праздником вас, горожане почтенные, с праздником, гости, заезжие к нам, счастья, удачи, здоровья отменного, благополучия желаю я вам, чтобы жилось по труду и по совести, в мире, согласии, в каждой семье, чтобы гордились мы города доблестью и дорожили любовью своей. А теперь послушайте песню, которую мы написали вместе с композитором Людмилой Николаевной Зыковой к юбилею нашего любимого города Архангельска.
Мой любимый Архангельск родной, город гордый, красивый и светлый, как люблю я тебя, дорогой. Твои улицы в зелени летней, я люблю твоих песен мотив, что плывут над рекой дною. За открытость и за позитив я поморской горжу стороною. Процветай, столица, процветай, мой город, процветай, Архангельск, гордость для Помора, гордость для Помора. Город добрых и щедрых людей, город белых ночей и традиций, город встречи надежных друзей. Здесь для дружбы все шире границы. Город мой принимает гостей с теплотой и улыбкой на лицах. Едут люди со всех полостей, сказкой северной, чтоб насладиться. Процветай, столица, процветай, мой город, процветай, Архангельск, гордость для Помора, гордость для Помора. Прославляют тебя моряки, ты форпост для российской державы. Прославляют тебя рыбаки, город чести и воинской славы. Молодеет душой город мой, мой Архангельск у Белого моря. Омываем людской волной, ты живешь, как от сердца Помора. Процветай, столица, процветай, мой город, процветай, Архангельск, гордость для Помора, гордость для Помора. Столица, процветай, мой город, процветай, Архангельск, гордость для Помора, гордость для Помора. Спасибо, мой город у Белого моря, за то, что ты понял и принял меня. Спасибо за розово-нежные зори, спасибо за краски осеннего дня, спасибо за чудные белые ночи, спасибо за то, что свела нас судьба, спасибо за мужа, спасибо за дочек, спасибо за то, что нашла я себя. И пусть родилась я на солнечном юге, глаза словно угли, и волос как смоль. В тебе я признала и брата, и друга. Ты смог разделить мою радость и боль. Спасибо, мой город у Белого моря, за звон колокольный и чаек трезвон. Желаю тебе я любви и покоя. Спасибо и искренний в пояс поклон. Thank you.